Нафаня, ты все ищешь любви и уважения, и понимания. А никто не любит и не уважает, и не понимает. Бьют и прогоняют, да? Моего мальчика красивого, он какой большой. Большой красивый кот, а она не любит, да? Дура она. Ты же дура. Дура. Сильван. Все сердце мальчику истрепало. А у него сейчас благополучный гон. Как это проявляется? Более вонючей мочой. Вот он часто ходит в лоток и подсыкает туда. Потому что туда ходит Кика. Когда я ее выпускаю, она там бегает. И вот он перемечает все, где она была. А я потом перемываю все, где он был. Но это, конечно, недолго будет длиться. Главное, что это не влияет на его характер. Он как был дурашлепом, так и остался. Только еще и вонючим теперь. Но недолго. Да, Каша? Ты вот не вонючий, ты молодец. Ты красивый. Ну и Варенька тоже красивая. Он вонючий. Ну, красивый. Вот куда он пошел? Наверное, где-нибудь сэкануть. Пошли посмотрим. Че? Попался? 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 Нет? Не попался? Найдет какой-нибудь картон, обязательно там нас... Сегодня только выбросила 3 картонки. Не разодрала, а именно пометил их. Не иначе, как Кика там что-то играла с ними. И свой запашок оставила. Каша. Где мой Каша? Каша хороший кот. Да? На фандос. Все, понюхались. Дальше пошли. Каша, а ты что следом ходишь? Думаешь, я тут еду даю тайно? Не. Как теточку хорошо, так уже разодрали. Буду покупать им новую, потому что всем понравилось. Даже на Фане. Вот он понял, что надо лапкой прижать, чтобы она не ерзала. Она же маленькая, легкая. Ты только не носы на нее, пожалуйста. Потому что это тоже он уже делал. Вот это вот жопа. Это вот маленькая-маленькая вонючая жопа. Каша ест. В любой непонятной ситуации ешь. Давай я тебя поправлю. Я сюда кормушку прячу, потому что он еще и срет. Как в кормушку с едой кошачьей. Ну, такие трудности. Так проходит гон у дикого кота дома. Что я вижу обычно? Возвращаясь домой, мне всегда, честно говоря, страшно. Что меня ждет? Что вот меня ждет тут? А, ребята? Кроме сонных кошек. Это кто сделал? Это вот что такое? Ой, боже, что-то растерзали, что-то пожевали. Тапочки все куда-то вытащили. На Фаня, твоя работа. Это ты бумажки таскал, да? Это ты сделал, я же знаю. Каша, Каша, малаша. Кика на балконе. Лоток засран. Кошка голодная, да? Одинокая, несчастная. На Фане. Пакостный. Что еще натворил? Рассказывай. Сегодня к ящерицам лез. Они устроили какие-то прыжки. Но он к ним благополучно полез, конечно же.
Ну что, все живы? Следы от носа вроде есть, но незначительные. Все в порядке. Сверчатня не разорена. Елки на месте, палки тоже. Комп не выключили. Но все работает. Да, Сильван? Здравствуй. Ты скучала, да? Ты скучала. Никто не гладил кошку. Никто не гладил кошку. И Каша скучал. Каша мой друг, да? Ты мой друг замечательный. Что делать маленькое злое зло? Маленькое черное злое зло ворует еду у Нафани. Мясо? Куда потащила? Куда ты потащила? Кика? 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 Чико? Растерзали мне тут все, да? Ой, какая кака! Какая бяка! Кикс! Ну какая, прям взгляд какой, пантера! У тебя уже пищевая агрессия прошла? Да? Прошла? Ты уж рычала первое время. Иди сюда. Где ешь вот с тарелочки, с чашечки, с досочки. Нафаня с досочки ест, он не растаскивает. Каша так снисходительно смотрит на все это. Скажи, потому что я уже свое все стырил. Беда Нафаня, у него все мясо воруют. Он ваш корм не ест. А вы его мясо жрете все регулярно. Кика. Малявка. А? Кика. Диана, где злое зло? Диван весь растерзала, да? Да она там постоянно прячется от меня и рвет диван. Каша с одной стороны рвет, а она с другой. Молодцы. Кика. Прибежала? Ты прибежала сразу, да? Нафанина игрушечка. Не боишься? Тут ты его боишься. Да? Не нравится? Представь, что это Нафаня. Каша, ну ты охоту испортил ребенку. Ну чего ты?